Вышли за все рамки. В школе-интернате принялись менять рамы в февральскую стужу. Вот за окном уже и время года сменилось, но рабочие не спешат заканчивать строительный сезон. Так с приходом весны в классах потеплело, но теперь учителя и школьники жалуются на осадки в виде строительной пыли. Юлия Анашкина выясняла, как долго еще предстоит учиться под стук молотков. В полутемках вот таким вот образом родители и дети проходят вот в ту дверь через вот эти вот строительные блоки. Теперь им остается уповать только на учение, Свет, возмущается Ольга Николаевна. Вот только путь к знаниям уж очень тернист. Учитель физики проверила не на учебном, а на своем опыте, насколько небезопасно ходить по школе, которая превратилась в стройплощадку. Удар был, когда класс, у меня на 3-м этаже класс, что-то там такое упало. Я думаю, что балка какая-то упала. Конечно, это все были стрессовые ситуации. И такая дребедень целый день идти на уроки школьникам приходится через горы строительного мусора, а решать задачи под стук молотков и жужжание дрели. Но терпеть приходится не только шум, но и холод. В самые февральские морозы здесь сняли старые рамы и неспешно начали устанавливать новые. В итоге, рассказывают в школе, многие простыли. Когда вот меняли окна и снимали шторы там, вот тогда было холодно. А сейчас более-менее стало. Больше всего родители возмущают, почему капитальный ремонт совместили с учебным процессом. Они не в силах что-то изменить, потому что вышестоящее руководство требует, чтобы работа была сделана, которую начали. По словам сотрудников школы, руководство интерната обещало, что ремонт займет всего неделю. Однако терпеть гул и холод ученики и педагоги вынуждены уже почти месяц. Директор школы показывает уже готовые классы, объясняя, все идет по плану. Это же невозможно. Посмотрите, как 3 здания, 3 огромных здания, которые нужно привести в соответствующий вид. Такого не может быть в короткие сроки. Руководство школы объясняет, здесь и учебе найдется время, и ремонту час. Сделать нужно еще много. После капитального ремонта школа-интернат должна преобразиться. Но придется потерпеть. Работы продлятся как минимум до апреля. Юлия Анашкина, Алексей Богданов. Новости 41 канала.